Знаете, очень многие спрашивают, когда мы запускаем групп быстрого реагирования, чем они отличаются от патрульных полицейских. В первую очередь хочу сказать, что это очень важно. Почему? Потому что эти люди будут патрулировать, раз, и второе, они будут общаться и коммуницировать с обществом. Почему? Потому что новое направление, которое у нас есть э, во время становления Национальной полиции Украины, которая еще пока молодая, мы 7 ноября только родились, это полиция для общества. И важно, чтобы полицейский, участковый, следователь, все группы вот такие, которые будут э, общаться с громадами, чтобы они были доступны для каждого гражданина не только для наших граждан, которые живут в городах, но и для всех, которые живут в маленьких городах, в селах и так далее. Вы знаете, год тому назад мы начали делать уникальную систему колл-центра, это 102. И сейчас, вот сегодня я могу сказать, что колл-центр работает очень эффективно. И еще могу сказать, что вот патрульная полиция, все реформы, которые идут, нам дал шанс, чтобы... А показать обществу, что доверие в национальной полиции Украины 46%. Это очень важно. Почему? Потому что у нас доверие милиции было 7, 5 или иногда 3%. А сейчас общество нам дал кредит доверия. Реформа это очень долгий путь. Реформа это путь, когда каждый гражданин, я обращаюсь сейчас к полицейским, должен понимать, что полиция только защищает их а ничего не вымогает. К сожалению, последние социологические опросы, которые у нас были, показывают доверие, показывают позитивные результаты, но и показывают до сих пор тенденцию, когда все-таки правоохранительные органы давят иногда на бизнес, например. Да? И поэтому мы должны делать все, особенно вот рядовые полицейские, люди, которые будут общаться с нашими дорогими жителями, что делать все для того, чтобы они почувствовали разницу в разницу не только в больших городах, когда мы запустили патрульную полицию, но и разницу в селах, маленьких городах, что полиция стала другой, что полиция не стучит в двери бизнесу и не вымогает денег, что следователи тоже, которые очень важное звено Национальной полиции Украины, то то, что они очень э, позитивно тоже начали относиться к людям. Так что я думаю, что в запуск таких групп очень важно. Для меня, как главу Национальной полиции, лично важно, чтобы каждый гражданин Украины почувствовал себя в целости и сохранности. В конечном этапе, дорогие полицейские, не важно, что о вас думают начальники, для меня тоже лично это пример. Не важно, что о вас думают какие-то большие начальники или политические лица, для вас самое главное, для меня лично тоже, важно, что думают о вас люди. И это показатель работы. Запорожнюємо голову поліції України та причасні сусти. Наш закладання п'ятного груп святого переагування міністрів. Politisk kommisjon er sporet. Поздравляю. Комплектовані машины. Так. Всім? Так.